Сьогоднішня вечірнка посвящена приїзду в Київ Мадони. Вирішили зробити конкурс, який називається вишиванка для Мадонни». Це можливість подарувати Мадонні якийсь витвір українського дизайнерського мистецтва. Дизайнери, не дизайнери, всі, хто завгодно, могли взяти участь в цьому конкурсі і запропонувати будь які які голосували на сайті журі наживо е, обере ту одну вишиванку, той один подарунок єдиний, який е, будуть передано в мы не дизайнеры, а я абсолютно профессийные люди. Настя Иванова, це Лена Буренина и Леся Тележенко, как специально приглашенные. Для меня был сегодня сюрприз, кто же все-таки будет жюри. Но я увидела Ирину Данилевскую, Нечипорука Владимира. Подхожу, говорю, о, я теперь поймай, кто жюри. Говорю, Влад будет, а не нет, Настя, конкурс честный. Вышиванка в виде платья. Коротенькое платье, сценическое, украшено очень э, трудоемкой и красивой вышивкой. И все объемное, живое, э, оно как, как мулинея. Чуванки одну я купив собі, пам'ятаю на Закарпатті. ну, дві я замовив собі на Прикарпатті в перериві. Ручна робота Марія Васильівна сама мені ручками зробила. Одну з них мені подарувала Віка Зуб'янка. Це такий літній варіант, дуже красивий. Жовто, жовто с черным. Инша такая абсолютно традиционная, черная и черная. Я из Западной Украины, поэтому у меня, наверное, вышиванки вот самых малых лет. У меня есть вышиванка от моей бабушки, разукрашенная бисером, с плетенными интересными узорами. Была сама Мадонна, потому что это для нее, чтобы как бы от сердца, и специально для нее. Трудно было скомпилировать украинское как бы, творчество с культурой, к которой привыкла Мадонна. Я пыталась это соединить. Это в стиле Мадонны. Я очень люблю а, смесь этники и вот такого модерна. Очень круто. Это вашеманка. Думаю, Мадонне понравилась бы больше всех. Это продукт европейского уровня. Сегодня на мне платье. А то это Нуки Печола. это то, что я люблю. Це грузинський браслет це з Грузії Гілосавта Голселс. Я обрала сьогодні для такого певного знаку прикрасу, яку колись зробив Едуард Це Мені подарував сьогодні. Виктор Янукович младший, как он сказал, сам вышивал. О, я ношу только свою одежду уже более 15 лет. Лук я Семиночкин, это юбка ее, а блузка Тазара. Сумка это Массимо Дути. А я всегда белая ворона среди стаи, потому что я была уверена, что все придут в вышиванках. У меня элемент вышиванки, вот можете посмотреть, видите, какая у меня вышиванка. Видите? Это, это подарок моего друга, близкого, такая фирменная Майка в виде вышиванки. Вам большое спасибо. Приезжайте к нам, смотрите Украин Fashion.